Часа до Волыни выстрелил в украинскую Сборная Украины только формируется. А вот как раз чемпионат Европы это показатель того, чтобы показать, что формируется сборная национальной Украины. И она будет заниматься уже и какой-то украинский 2020. -20. Вот что для нас необходимо. Европа проходит идеально. Все довольны. Организация идеальная. Одним словом, а уже бокс, завтра, последовал завтра, пока наши боксеры готовы стать лучшими боксерами Европы. Но самое главное, что у каждого из ребят есть такое желание быть самым сильным в своем своем в интерьере. Это очень важно. Шести спортсменів, які вийшли до фіналу, двоє з Полтавщини, Кижняк Саша з Полтави і Віктор Виктор з Кременчука. Чи можна сказати, що є передумови, що Полтавщина стане флагманом українського боксу? по-іншому. Полтаві завжди були хороші, мощні боксери і хороші школи. Тому в тому, що вона флагманом чи не флагман, я бачу іншу область. но в Полтаве идеальный тренера. Большим опытом и большим потенциалом в Поэтому показать лишь и другие боксеры, которые известны всей Украине, ну, не только Украине. Всем привет огромный, как, федера... как федерации, как президент Федерации Бухта, всех поздравляю. И именно с этими первыми медалями, а второй будем надеяться, что они будут все-таки чемпионами Европы. Доброе по всем.